Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем смотреть, как горит костер. Вообще-то это тупо, потому что кто будет делать видео, особенно про костер? Нафиг знает. Короче, мы сегодня, хотя мы не успели это заснять, смотрите, что мы сделали с этой штучкой. Видите? Это мы поджигали палки, вот сейчас как делает. Вот. Мы поджигали палки и это самое делали дырки. А еще мы видели где-то такую жирную жабу. Мы не знаем, где она сейчас, но мы ее видели. Это просто отпадная жаба. Но я не знаю, где. Меня чуть крапива не ужалила. И, кстати, я вам не показал краевид. Вот, это мы на даче моего крестного. У него сегодня днюха. Ну, конечно, я тут не один снимаю. Еще со мной брат. Денис. И, короче, мы вот тут вот где-то. Сейчас покажу. Вот, смотрите. Мы вот тут вот. И где-то возле костра вот тут вот где-то видели. Денис, докажи, что там была жаба. Так, короче, тут была жаба. Мы не знаем, что с ней делается. Она какая-то Она какая-то жирная. И мы не знаем, что с ней было делать, поэтому мы просто ее прогнали. Я не знаю почему. Надо было сфоткать. А дальше. Шо. Я сейчас покажу, у кого сегодня день рождения. Мне нужно беспалевно, потому что у меня еще никто не знает, что у меня есть канал. Так что... Вот, видите, вот этого с белыми волосами. Блин, его с машины. Ничего не видно. Где? Вот там, за этим дядьком. За этим дядей. Он где-то там. Все, я пошел обратно. Короче, меня только